Привет, вы на моем канале Умелые Ручки. Уже много видео вышло на моем канале по теме лизуны. И я сейчас запустила эту рубрику все больше и больше. И сегодня сделаем лизун, стеклолизун. Ну, стеклянный лизун. В общем, вы меня поняли. Так, я добавляю клей канцелярский. Не очень много, но и не очень мало. И к этому количеству клея я добавляю примерно в 2 раза меньше воды. Вот столько. Так, палочка у меня чистая вроде бы, потому что я хочу получить стеклянный лизун. И вот, мне еще кажется, надо немножко клея добавить. Вот, но я хочу такой прям, лизун, но чтобы он был еще и плюсом стеклянный. То есть вот. Вообще, я теперь стала использовать именно этот клей, брауберговский, потому что он лучше всего подходит для лизунов. И чем он хорош, он, в принципе, жидкий, но очень, пригоден. И теперь добавляем тетраборат натрия. Для чего мы добавили сюда немножко водички, чтобы клей увеличился в размерах, но для тетрабората это ничего, как бы все сгустеет, не переживайте. Получится ваш слайм, в общем. И я выливаю весь свой тетраборат, который у меня был в крышке. И все мешаю. Но, как видите, все загустевает комочками. Это нам так не пойдет. Просто все мешаем. Вот наш лизун. Но у нас осталось очень много водички лишней. Это так у нас не должно с вами быть. И немножко надо еще тетраборатчика добавить, эту водичку. С брауберским клеем так всегда, поэтому не бойтесь добавлять больше тетрабората натрия, чтобы у вас не был вот такой вот маленький лизун, а чтобы у вас еще и эта водичка, которая у вас осталась, тоже была полноценным лизуном. Так, все мешаем. Мешаем. И этот клей очень-очень жидкий, но он такой реально, я не знала вообще, я не думала, что он войдет в реакцию с тетраборатом, потому что обычно только там густые клеи входят. И вот наш лизун, полноценный, готовый лизун. Только какой-то он слишком склизкий. Что же с ним не так? Его надо отжать от лишней водички, которая в нем сейчас находится. У меня лизун прилип к пальцам, на которых остается клей этот момент. И в то же время у нас с вами получился флаффи слайм. Он липнет к пальцам, на которых у меня клей тут момент. Я тут делала когда DIY. И да, я извиняюсь за прошлый мой DIY, который я делала. Я там немного психанула. Но я реально вот извиняюсь по-человечески. Не переживайте, мне все тогда получилось. Просто реально, психанула. Я еще вся такая уставшая пришла домой. Не в настроении, не в духе. И села тут за DIY, понимаешь ли. Вау, как мне понравился этот лизун. Что же он липнет? Надо его просто помешать. И я думаю, все. То есть его, если я сейчас помешаю, надо отмывать руки от этого клея момента. То, у меня реально, вот, знаете, прям прилипает к рукам из-за клея момента этого дурацкого. Пол лизуна на пальцах остается. В общем, лизун понравился мне, но он липнет к рукам у меня из-за того, что у меня все руки в клее моменте. Так что не переживайте, у вас точно все получится. Пробуйте рецепт, ставьте лайки, подписывайтесь. Бла-бла-бла.